В нашем программе будет Ярас Марощук. А вот мы чекаємо на мейн. Всем привет. Я сегодня хочу прочитать вам в конце стих Днепропетровского писателя. Ему даже нравится, винты два уже стиках, так и в жизни одинаково читаешь. Почала свої стихи куда хуже, ніж його. <ріху> Перші стихи написала года 3-4 назад, але сейчас мені дуже нравиться. Він дуже якийсь такий непевний. Хвалт. <ріху> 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 Я кричу тобі хвалт, а ти мене не чуєш. Ти зі своїми друзями у підвалі не чуєш. А хто врятує приголубується і серце заспокоєм? Немає відгуку, але в душі мої, як в чистій воді. Всі почуття мої відкриті. Бери, читай, це ж не са скрипти, але ти не чуєш, ти мене не поважаєш. Ти все, що не чуєш в підвалі, темному, страшному, як могила. Я про тебе думаю, але ти мене навіть ні разу не згадав. А я живу. Все ще живу і думаю про тебе і про те, як ти врятуєш світ, мій світ. А следующий стих, про такую себе э, неволю среди народа. Про то, как наши мысли все время что-то такое плохое подрезают. Э, путать в голове линги, не понимать значения своих слов, мыслей, походить по абажуру жизни строчкой. Как нелепо век наш прожит, вечно таим планы, догадки. А чего Купенья, ради? Байк, телеврор, Сами спросим себя украдкой. Разве было время, когда кем-то были? Разве были чувства, которые жизнь прожили? Да, да. И да. вот Сука, ты решаешь быть да. да. кем-то, кем-то значимым в мире прожитом, да. где кроме людей, населяющих станции, есть еще я, человечек маленький. Совсем еще хилые, ручки вон какие, головка маленькая, и шаги такие же. Голос ветром с ветром сплетен, и рука дрожит. А не небось мой поезд ушел, а я здесь остался жить. Разрывая в клочья остатки пустоши, я теряю себя, в мгновениях ваших душ. Я запутался во всех измерениях ваших же. Разве мог человек с этим жить в уме? Я понятия не имею искренне. Но как часть всего я, наверное, целая, просто нас кто-то поделил. Не успели мы нажать на кнопку «лик». Очередные игры разума, или скорее людей великого ума. Когда-то ими что-то было решено, а теперь Принято. И не дано вернуть концы начинания, Если давно они были начаты, А корни вернули, и теперь. Зачем по ночам колотить им дверь, Ведь все мы их дожили, а твои еще живы ведь. Так что, думаю, прожить не считай, не верь. И последний стих про мальчика Самира э, и автор Дима Леник из Нидерландовска. Знаешь, на востоке же мальчик, и звали его Самир. Знаешь, у него глаза голубые и щечки смешные. Его мама так любит, а Самир любит мир. А любит солнышко и свои ножки кривые. Самир улыбается и иногда соску выплевывает. Папа грустит и молится Богу по пять раз на день. Его сыну достанутся до ног дела плевые. Бывает, смотрит на них, вместо двух видит одну. Он видит мать по утрам и дядечек в белом. Он видит пальчики на руках и хохочет так радостно. Знаешь, он не боится скальпеля. Самир смелый. Он верит, что будет спать под наркозом так сладостно. На утро глаза открывает, его бабушка, нежно поглаживает. Отец с доктором руки жмет и молвит, и холы крыла. Самир понимает, что они самое-самое важное, хоть мало что понимает во взрослых делах. Я Самир вырос и живет в Палестине, в руках костыли, но улыбка при нем. Мечтая, чтобы ножка была из железной пластины, и мирное небо, что было, ночью и днем, ночью и днем. Спасибо.